І зараз з наступним варіантом фрістайла на сцені команда Степан Гігату Віка. конец света. Поэтому сейчас на сцене не просто три человека и гном, а всадники апокалипсиса. Итак, всадник первый. Война. Саня! Девушка, девушка, а поехали ко мне? Э, ну, мне нужно реферат написать, потом репетиции. Вообще, у меня парень. Как вы поняли по поморозкам, это холодная война. Но... <Ре eighty -one> Всадник следующий. Смерть. Друзья, многим из вас лицо этого всадника показалось знакомым. Да-да, именно он отвечает за технику безопасности автомобилей Таврия. Придумал пиво после водки. И продает китайские петарды на Новый год. Всадник следующий. Голод. и бесчеловеческое существо Луис Адриано <звы> Тинька, дайте печенька. Конечно, солнышко сейчас дам. Анекдот! Смешной жир! Ну короче на сайте там было больше ставайка вот так. Ну короче идет такой типичный киевский чувачок идет такой идет. Ну и с ним болтовчанка, такая тоже лакундра такая колхозница короче. И тут и, и на встрече идет ровенский обаятельный приветкающий парень такой идет идет. А идешь, что вот это так. за сайт такой? Ты поваривна. <класс> ну и как говорят порноактеры, а они иногда и говорят. Хватит текста, пора показывать. Наша первая миниатюра для тех, кто вот когда с котом разговаривает, еще за него отвечает. Причем другим голосом. Представьте себе девушки легкого поведения возле драмтеатра. Ой, ты видела, какая экспрессия, как он отыграл. А, такой красивый. О, смотри, экстрасенсы поехали. Блин, опять, короче, Ирка, я спать ложу, а ты драмтеатр настраивай. А следующая миниатюра для тех, вот когда за компьютером хавает, вот вместо того, чтобы руку вытереть, вот начинает левой рукой мышкой управлять. Представьте себе, сатанист в зоомагазине. Здравствуй, человек. Здравствуйте. А сколько крови в этом хомячке? Ну, там где-то 250. А в этом кролике? 500. Дайте мне, пожалуйста, одного кролика. Слушай, слушай мужчина, а возьми два. Зачем? Все равно, сколько не бери, два раза придется бегать. А вот я спою. Голод, объяви войну. Поет война. Я стою, как буратино и смотрю на все стопа. Не была такой синий 300 грамм там назад. Друзья, следующая миниатюра для тех, кто когда в школе на экскурсии ездил, то есть автобуса в окно прохожим факе показывал. А сейчас представьте себе, пьяный Куклащев возвращается домой. тех, кто вот фильм про кунг-фу посмотрел, вот встал со стула, вот так вот пару метров прошел, потом такой... Вот типа тоже кунг-фу выучил. Представьте себе, бабушка и внук сидят возле подъезда. что, ну помню, была бабка красивая, умная. Смотри, бабуль, Сашка 44. Наркоман. Бабуля, как я учил? Плавя. Правильно, бабуль. О, Петька с 89-й. Светка, моя бывшая. Проститутка! А тут правильно, бабуль, правильно. Ну а дальше у нас маршрутка в криминальном районе. На пеничном, да? К чему эти стереотипы возле собора? <laughs> Девушка, извиняюсь, продайте, пожалуйста, ножик водителю. Это вам передали. А это за кого? Извиняюсь, здесь непорядок. Это за кого? За кого, спрашивают? Это за колена, гнида! А следующая и последняя миниатюра для тех... Вот когда вот, по телевизору что-то смотрит, и вот резко в туалет захотел, вот звук на телевизоре громче делает, и дверь в туалет не закрывает. Представьте себе э, кинотеатр Украина, премьера, прости Господи, кинофильма Сумерки. О, пацаны, а вы тоже сюда пришли телок снимать? Подытожим, на сцене война, смерть, голос и Луис Адрианов. Вот согласитесь, с такой компанией вы еще не пили.